День добрый. Хочу вам представить вывод с проекта Golden Bear. Это проект ферма курочек, которые несут золотые яйца, которые вы потом выводите в ваши платежные системы. Вот. У многих просто сложилось впечатление, что это проект кидала. Вот, хочу их разуверить очень сильно. Вот. На самом деле это не так. То есть, если зайдете в выплаты, можно увидеть выплаты на конкретно данный день. Вот. Вот вы видите мои выплаты. Ежедневно, кстати. Я заказываю их. Вот. Ну и сейчас мы сделаем выплату онлайн на PR кошелек. То есть здесь вы все выплаты приходят на ваш PR кошелек. Если вы его не создали, просьба создать. Вот мы видим, я ввожу номер кошелька, смотрим, какая сумма стоит, вывод здесь от 50 копеек и заказываем выплату. Жмем и вуаля, появляется сумма и со статусом, что она выплачена. Идем на свой PR кошелек. Обновляем страницу. Вот. Видим приход 10 рублей 86 копеек. Думаю, после этого все станет понятно самым непонятливым пользователям. И они зарегаются и будут бомбить с этого проекта бабло. Кстати, для того, чтобы зарегаться в этом проекте, вам надо под видео есть ссылочка, нажать на нее и пройти нехитрую регистрацию. Вот. Если вам понравилось это видео, ставим, как всегда, лайки, подписываемся на канал. Все, больше информации пока по этому проекту нету. Будет что-то новое, я сообщу. Всего доброго.